Преподобный Максим Исповедник родился и вырос в Константинополе в благочестивой христианской семье. В юности изучил философию, риторику, грамматику, труды древних авторов, богословие. На государственной службе знание и добросовестность позволили ему стать первым секретарем императора Ираклия. Но придворная жизнь тяготила Максима, поэтому он удалился в Хрисопольскую обитель, где принял иноческий постриг и вскоре был избран игуменом монастыря. В 633 году по просьбе будущего патриарха Иерусалимского Сафрония преподобный Максим отправился в Александрию, чтобы бороться с монофизитской ересью, охватившей весь христианский мир. Везде, где ему приходилось бывать, в Карфагене, Риме, Константинополе, он ревностно отстаивал православие, наставляя заблуждавшихся и обличая уклонившихся. Способствовал преподобный Максим и созыву Латеранского собора, который осудил монофизитство и предал анафеме его защитников. Ярый поклонник монофизитов, император Констанс II приказал схватить исповедника, ложно обвинив его в измене Отечеству. Преподобному Максиму отрезали язык, усекли правую руку и затем сослали в Колхиду. Но милосердный Господь вернул ему способность писать и говорить. По кончине преподобного Максима над его могилой совершались чудеса, и происходило множество исцелений. Он оставил большое богословское наследие, объяснение трудных мест Священного Писания, толкование молитв, комментарии к сочинениям других отцов церкви, объяснение богослужения, диспуты, трактаты и письма. 3 февраля чтим мы память преподобного Максима Исповедника.